Привет! Меня зовут Саша и сегодня я хотела бы вам сделать маленькую болталочку. Теперь такие болталочки будут выходить несколько раз. Тут целый воскресенье. И, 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 и просто я болею. Ну и решила. Сегодня будет маленькая болталочка, я постараюсь сделать немножко быстрее, потому что я ну, вчера болталку, но не получилось потому что видео будет 15 хотя у меня есть видео уже, где то 15 там, что есть. Но не выложила почему-то, что я написала, что видео удалено из-за своей долгой продолжительности. Значит, но ну, мне пришло такое странное письмо от Булитой Алены из Волгограда. Я его еще не открывала, так что сейчас вместе с вами я его открыла. так открывается. но еще клейкая. О, я уже так вижу много чего. Такое что уже пойдет ко мне на стол. Ой, клевая. Так, я сейчас вопросики есть. И такое забурчательное солнышко. Да, солнышко. Я вам даже сейчас некоторые вопросики прочитала. Не <как> ну, даже все прочитают, потому что тут только те вопросы. -то ну, Первый вопросик это сколько тебе лет? Мне 12 лет. Как дела? Хорошо сколько ты будешь уже есть последний вопрос? шесть лет передай мне привет привет, Воля Вера так, это уже мои ответы конечно же все в так, уже время уже и она мне прислала какие-то там каналы я не понимаю, первый раз в этом году я уже была, это такой магазинчик, но я была там спасибо. Ну, я не знаю, что это, что это да, это пуговка, там цветочек красивенький. Обязательно его куда-нибудь прикреплю. Тут был бисер, да. Он ну, обязательно я его что-нибудь Наверное, на брелочек сегодня буду плести. Потому что я болею, Наверное, да. Я уже не хожу в школу с четверга, наверное, завтра я тоже не пойду, потому что я чувствую, как полоскаю горло там Это розовый коктейль. Да, он так и называется почему-то розовый коктейль. Ладно, мы эти арбузы коктейль. какой-нибудь какой-нибудь коктейль, но это розовый коктейль, в розовый, в розовый, в блюдах, в зеленые яблоки. Хотя mm -hmm. что такого? Зеленые яблоки. Ну, видите, mm -hmm. странное название. А вот это морская волна. Короче, розовый, зеленый, синий бисер, из которого я точно что-то не люблю. Вот. Тоже положу. Вот, конец. обязательно буду носить. Милые прям. Красивые такие Так, теперь перейдем к тому, что я спила. Начнем теперь будет быстро. Теперь все, что я приду. Это уже четвертая коробка но я вам буду показывать только то, что я и скоро Тут браслеты, кушаки, сейчас, сейчас я все высохну, сейчас все быстро покажу, и видео кончится. Так, первая кушака, это кушака Шилка, золотого цвета. Дальше кушака Курьезка, я ее сбила из пряжи. Шаги из пряжи и такой это не не Тут она спектральная из молочной, бордовой и черной пряжи. Дальше я сплела недавно пленку из бисера, где написано АУ. Не скажу почему, потому что я ее делала, мне она не очень красивая, это я сделала, И она не бесплатная, да. Так, два браслета кто проживает прошли да, вспомним лето, а это вспомним осень. Потому что это такой осенний камушек. Так, и теперь брелки. Ну, у меня уже один есть. Но я буду показывать по очереди, которые я беру. Первым я спила брелок елочку. Да, это такая новогодняя елочку, но только без ствола. Вторым я спила брелок, так сейчас да. Так, а вот Белок, да, это флешечка такая, типа прелочка. <свят>, кстати, у них орнаментная петелька у всех. И тут несколько из черной. <свят> Третья мне спрыла, Я прицепила вот сюда на ручку. Это шахматная досточка, такой очень мне очень нравится. Так, так, так дальше спила плохо перегрядение. А, вот. Зимнее колесо. Тоже это черная ниточка. Так, дальше я пила брелок потому что смотрите, он очень клевый. Я тоже знаю, куда его прикреплю. Так. Теперь э, -э три белые, потому что это потом так было. Черная не закончилась, она приклеилась. Так, вот это летнее колесо. Да, это летний апельсин. Так, это брелок молекулы. Я белый. Это брелок лоза, но она очень таранная. Я ее так взяла. Белый, да, черный. Это брелок сожжения. Да, я тоже знаю, куда я его прикреплю. Это просто прелестный брелок. Очень красивый. Дальше есть белая. Потом у меня есть была полисурис У меня есть колеса все 13 года. Они разные. И вот это линедра. Так и называется. Это последнее могрево. Они хранятся теперь в коробочке в конфету дополнения. Она очень удобная коробочка, поэтому... вот такая коробочка. Правда, и закрывается не очень, надо ее скотчем как вот прикрепить. Вот. Сейчас, Так, пока я буду прикреплять, с вами немножко поболтать Ну что, я давно уже не была с вами, в смысле, не снимала видео. Но теперь я буду это делать часто. Даже вот сейчас болею, я снимаю. Потому что как бы уроки делать. Ну что, не надо. Но все равно как-то. Можно, поэтому я снимаю вас видео. Я подписалась на разные каналы, все такое. И вот видео подходит к концу, потому что сейчас я заклею, и все. И пока. Вот. Короче, не забудьте поставить лайк подписаться на мой канал, если свой видео посмотреть все мои видео, написать свои запросы в комментарии, что уже написать просто комментарии. Не забывайте, что у меня уходят видео, не забывайте. Так что пока, смотрите мой канал.